Министр иностранных дел Турции Мевлют Чавушоглу сообщил, что Турция направит в Восточный Туркестан делегацию из 10 человек. Чавушоглу, находящийся в Таиланде по случаю 52-й встречи министров иностранных дел стран-участниц Союза азиатских государств, провел переговоры с министром иностранных дел Китая Вангом Йи. Чавушоглу, указавший, что во время встречи с главой Китая президент Турции упомянул уйгурский вопрос, сделал следующее заявление: «Мы надеемся, что уйгуры будут жить в мире и процветании под единой крышей Китая». Во время визита нашего президента глава Китайской Народной Республики попросил направить в Восточный Туркестан турецкую делегацию. Позже консул Китая передал в Министерство иностранных дел Турции официальное приглашение. Сегодня мы еще раз обсудили этот вопрос. В ближайшее время мы направим в Восточный Туркестан делегацию из 10 человек из разных учреждений для подробного исследования положения в регионе. Китайские власти сообщили, что большинство уйгуров и других мусульманских меньшинств, находящихся в концентрационных лагерях в Восточном Туркестане, вернулись домой. Шухрат Закир, назначенный Коммунистической партией Китая губернатором так называемого Синьцзяня, и его заместитель Аркен Турнияз провели по данному случаю пресс-конференцию в Пекине. Выступая в информационном центре Госсовета Китая, Турнияз отказался отвечать на вопрос о точном количестве выпущенных на свободу и находящихся в лагерях заключенных на данный момент. Турнияз, утверждающий, что некоторые страны и средства массовой информации клевещут на правительство Китая из-за центров обучения, сообщил, что многие из тех, кто прошел перевоспитание, вернулись в свои дома. В свою очередь, губернатор Шухрат Закир заявил, что 90% заключенных вернулись к своим семьям, нашли высокооплачиваемую работу и живут счастливой жизнью. На защиту намеренно завышенных цифр, озвученных губернатором и его заместителем, встали проправительственные средства массовой информации. Администрация США одобрила поставку оружия в Египет, Северную Корею и Канаду на сумму $1,5 миллиарда. Примечательно, что власти Египта, захватившие управление страной при помощи переворота, сосредоточены на морях и военных кораблях. В письменном заявлении Агентства по сотрудничеству в области обороны и безопасности США указывается, что Государственный департамент осведомил Конгресс о возможных поставках вооружения. Стало известно о задержании более 60 человек, принявших участие в несанкционированной демонстрации в связи с отменой регистрации независимых кандидатов в Моссовет. Пресс-секретарь Московского городского суда Ульяна Солопова заявила, что в действиях задержанных демонстрантов было выявлено 278 нарушений закона. Более 160 человек были оштрафованы, следствие по делу продолжается. Официальное информационное агентство Российской Федерации сообщило, что Москва подписала с Дели соглашение о поставке в Индию 1000 ракет «Вымпел Р-27» класса «Воздух-Воздух».